А по стоимости? По стоимости они будут где-то в районе 600 рублей за метр. Да. Тоже такая бюджетная достаточно история. То есть мы здесь экономим на работе строителей, и сам плинтус, не сказать, что сильно дорого стоит. Да, ну, я помню, что их года 2-3 назад особо и не было. Люди в целом находились в безвыходной ситуации. На самом деле сейчас очень многие рекламируют вот этот микроплинтус. Лично я не сильно люблю его, потому что, как мы понимаем, вот эта вот история, что здесь сверху что-то нависает, и здесь у нас появляется щель, в которую постоянно, естественно, вся пыль и все это будет забиваться. Ну и, соответственно, я так думаю, что со временем это будет очень неэстетичное решение, и я бы себе такой не поставила.